Всем привет, с вами StarGamer, и сегодня я запускаю цикл по механизмам в Майнкрафте, и мой первый выпуск это будет камин. Он очень компактный, легко делается, ну в общем я объяснять не буду и начну его строить. Прокапываем тут два блока, ой, в длину 3, нет, оставим адский камень и ставим раздатчик. Тут вот мы делаем вот такой вот миг. Ой, подождите. Ай, блин. Сейчас. Я не так сделал, простите. Вот сюда вот надо его ставить. Э, вот рычаг. Проводим редстоун вот так вот. Так вот, вот так вот. Сломаем блок. И ставим на него. Из-за такого бага на раздатчик можно ставить редстоун факел. Ну что ж, механизм готов. Вот он готов. Что дальше сказать? Вот. Да. И вон туда вот, да если хотите, можно поставить блок. Да, чтобы не было видно поршня был. Вот все. Нет, туда нельзя ставить блок. Вот. Ну и вот. С вами был XTAGamer. До новых встреч. Пока.